мы рекомендуются э, рекомендуется в тех случаях, когда пара является суперфертильной, то есть когда в принципе все у людей неплохо, вот, и показатели овуляции могут быть неплохие, и показатели спермограммы неплохие, а беременность... Также показа... показаниями КВМИ является отсутствие эмуляции у женщины, которую мы можем откорректировать, то есть мы можем подстимулировать амбуляцию, чтобы наступила беременность. И также это, не... как это не парадоксально звучит, необъяснимое бесплодие, когда у пары все хорошо, все Вроде бы неплохо по анализам исследований беременность не наступает. Тогда мы тоже начинаем э, с ВП.